Щёрьчно выхованцы школы хореографического мастерства Сонечко въезжает на то оздоровление сама у Феодосию. Благодарим Бога, что прекрасная погода была, вода свежая, чистая, хорошая, как никогда. Поэтому мы отдохнули, дети не болели, это самое главное. И мы вернулись отдохнувшие. Мы очень благодарим депутацию корпусу городской. Гродському і діптацькому корпусу обласному, тому, що виділили средства, і ми адхнулі, набрали сил на весь год. Нам там було дуже добре, уютно. Море було дуже тепле. Ми відпочивали добре, грали в волейбол, в різні ігри. Після відпочинку знову репетиції на школу хореографічного мистецтва сонечко чекає Польща, Італія, Австрія. С 1 по 25 5 августа очень ответственная поездка, потому что длинная и впервые с нами едут, вот наши, которые в первый раз едут за рубежом в такую длительную поездку. Наше подрастающее поколение, это тут полно моих внуков, вот, то есть их родители занимались у нас. И после этого приезжаем и сразу начинаем работать над праздником города, так скажем. Будут большие мероприятия и в театре, и на площадях. Поэтому мы достойно будем стараться радовать гостей нашего города и жителей города, и области.